Можно вспомнить и Модеста Александровича Подзолкина, который тоже был связистом, Это с катушкой и проводами на спине он прошел огромный, практически все от Донбасса почти до Берлина он дошел, затем вернулся после войны и стал с нашей газеты сначала на западе поработал потом в нашей. и по сути работал до последнего дня в редакции газеты донбасс и конечно он заслуживает того чтобы о нем знали те кто сегодня работает и знали журналисты о его замечательном и фронтовом и трудовом пути Две а ли как? дали за отвагу у него полный кавалер шахтерской славы да. все три знака кстати, и его друг, редактор красноармейской газеты «Маяк» Иван Степанович Куренко, комбат, мечтал стать летчиком, но стал артиллеристом, тоже прошел всю войну, тяжелые ранения были, и прекрасной души люди, и один, и другой, и множество других, тех, кто был нашими наставниками. Кстати, мы с Александром Михайловичем учились у фронтовиков, мы перенимали их опыт, опыт э, и умение работать с людьми, выслушивать их, э, учились их такту, учились их выдержке, что журналисту необходимо, э, учились э, также мудро поступать в непростых ситуациях, в которых порой приходилось оказываться. И мы бесконечно благодарны вот этому старшему поколению и я думаю, что это не только мои слова, это да. слова нашего поколения, вот с Александром Михайловичем, старших немножко, немножко моложе, что мы им бесконечно благодарны и за науку, за то все, что они сделали для Донецкого края. То есть они не омертвели душой на Нет, этой войне, вот. Не очерствели. Угу. Я могу э, рассказать о многих. Людях, с которыми пересекалась наша судьба. Тот же знаменитый фоторепортер, снявший всю войну от первого дня, 22 июня до э, знамени Победы над Рейхстагом и э, потом Парад Победы в Москве и завершил тему войны э, фотографированием Нюрберского процесса. Наш земляк Евгений. Ананиевич Халдей, прекрасной души человек, великий мастер, и надо сказать, страдалец, потому что в свое время он натерпелся именно за свою принципиальность. Таких немало было. Да, уж натерпелись и не все. Вот читая это, ты чувствуешь, Боже! Что прошли эти люди? Притом, еще не все сказано было. Вот, например, вот отец у меня фронтовик: он говорит: слушай, вот сколько я фильмов не смотрю или книг не читаю, нигде не написано, что мы голодали еще первые годы. Да еще как? Лежишь у пулемета: он пулеметчиком был на Ленинградском фронте. И ждал, когда хоть что-нибудь привезут. Только Шолохов написал: Вот помните, они сражались за Родину, да, да. как она Бардукова, Помните, Бардукова, как да, она им наварила да. на, на всех. Вот. Ну и кроме того, из винтовок стреляли по самолетам и прочее, так. прочее. Я, да я уж. вам скажу, когда работал над книгой, мне пришлось пересчитать то, что написано моими коллегами, предшественниками раньше. Заново как-то переживал их судьбы, заново видел их и представлял себя в той ситуации, а они в непростых ситуациях были. И, и гибли, и как-то переоценивал и смысл жизни, и себя, и нашу журналистику. Да, вот я у Виктора Оставхева читал, говорит, От ощущение такое, что я на другой, жизнь, на другой войне воевал, потому что многое тогда цензура. Добавлю, что не только... Было в го... гораздо хуже там. Да, не только в годы войны, но и после, после. войны им было ой как непросто. Во-первых, восстанавливать разрушенное хозяйство, начиная от редакции, типографий, и они это делали с присущим им таким мужским характером, с норовкой, выдумкой. Думаю, не все знают, Александр Михайлович, может, стоит напомнить, что первую газету, датированную 8 сентября 1943 года привезли на танке из Янакиева, освобожденного на пару дней раньше, привез заместитель ответственного секретаря социалистического Донбасса, газету «Социалистический Донбасс» Никита Никитович Серегин, с которым мы потом работали вместе отпечатали газету, редакция шла за наступающим шортом. Да, шелком. я удивлен был. И Только раздавали... немцы выгоняли да, тут же газету. Раздавали ее на улице Артема. Да. Раздавали. Можете представить счастье людей, которые увидели эту газету, подержали в руках, узнали. Я могу провести пример подвиг, другого слова у меня нет, журналистов Приазовского рабочего, которые, едва возвратив свою газету, делали специальные выпуски, фронтовые выпуски газеты, так называемую газету «Листовку», которую потом массовым тиражом отправляли на разные участки фронта, фронтов, где служили их земляки. Они сохранились в архивах, в музеях. Это еще не початый край работы, это отдельную книгу можно написать. Да, конечно, Виктор Федорович, и тут что следует заметить. Когда фронтовики пришли в редакции, они привнесли туда свою смелость, решительность, организованность и благодаря их именно такому настрою их усилиям нам удалось сразу же в первые дни после освобождения выпускать эти газеты, которые стали ну, не только рупором власти, но они отражали мнение людей, мнение народа. Так зарождались, в общем-то, основы демократии, которые сегодня вот э, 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 прорастают на наших. Очень кстати, издания. Александр Михайлович, Да. Вот у меня как раз открыто. Журналист не сдается. Даниил, скажу как. Персов. Персов, да. Он э, спецкор был по Макеевке. субкор Сапор, по Макеевке. Социалистическая Донбасса по Макеевке, да. Вот можно чуть-чуть зачитать? Да, что, конечно. Узнав, да. что одна из районных прокуратур города без достаточных обоснований возбуждала уголовные дела, арестовывала подозреваемых, а затем вынуждена была потихоньку их выпускать, Собкор по Макеевке выступил в газете с острой корреспонденцией. Название с позиции Собакевича. Вы можете представить такое название после войны? Стран. В ней он сравнивал мнительных прокуроров с одним из помещиков ФМ Гоголя «Мертвые души», которые тоже всех подозревал, не обременяя себя доказательством обвинений. В районной прокуратуре признали свою вину и уже подготовили было ответ о принимаемых мерах. Но воспротивился первый секретарь горкома. В письме он назвал газетные выступления преждевременным. Данила уволили и запретили печатать его материалы в газетах. Подняли пишем обвинением, его сначала исключили из партии, из первичной организации, а затем в Брайкоме милостиво объявили строгое партийное взыскание, пытались даже упрятать в тюрьму. Раскруткой этих дел руководил сам прокурор области Баскаков. Что делает в этих условиях бывший фронтовик Персов? Он бросается в бой, он пишет протесты, убеждает в своей правоте членов правления Союза журналистов, СССР, УСС, УССР, выступает в Верховном суде УССР. То есть, человек добился того, что правда... А, на, на, написал материал, правда неправду бьет. Mm. И вот в конце концов обл, обл прокурору объявлено строгое взыскание, а затем отправляют на пенсию областного прокурора области. Газеты «Донецкий», Киеве вновь печатают материалы его. А двух из них посвящена судьбой Макиевского труболитейного завода. Труб. Стоит сказать особо. То есть он и дальше боролся. Да. Вся жизнь в борьбе и после войны у человека. Так, это фронтовая закалка. Вот, так вот, вот что да, такое да. фронт. Он еще юрист был по, он по юрист был, образованию, да. Журналисту необходимы познания юриспруденции, Безусловно. необходимы. И хорошо, если два образования у него есть. Но вникать в эти нюансы приходилось буквально каждому. И именно у фронтовиков мы этому учились. Скажите, пожалуйста, а где будет распространяться эта книга? Какой тираж ее? О каком тираже ведется разговор? Ну, э, Это же в семье, чтобы была она, да? да. Ну, конечно, мы Библия, предполагаем, я, я... что тираж ее составит 2000 экземпляров. Это прежде всего планируется распространить часть тиража по библиотекам области, чтобы имели возможность ну, все жители и журналисты, прежде всего, с ней познакомиться. Затем мы хотим вручить экземпляры этой книги родственникам фронтовиков, которые, э, судьбы которых отражены в книге. Ну и, конечно же, во все, распространить во все журналистские организации области, чтобы журналисты вот, видели, что обеспечил им свободу и возможность работать в наше мирное время. Ну, думаю, что планы эти реальны, тем более, что э, книга практически уже готова. Речь идет о финансировании. Ну, надеюсь, что в ближайшее время этот вопрос будет решен. И Виктор Михайлович, не могу не сказать доброе слово и благодарность не выразить коллективу издательства дома Промень, который выпустил и предыдущие книги, mm -hmm. и очень кропотливо, очень добросовестно работал над этим выпуском. Мы буквально просидели все лето с ними, и в выходные сидели, и в праздники, но книгу сделали в срок, в начале сентября. Накануне 70-летия освобождения Донбасса сигнальный экземпляр уже был готов. И, безусловно, всем тем нашим добровольным помощникам, всем коллективам редакции газет, журналистам, семьям э, погибших и умерших э, журналистов и писателей-фронтовиков огромное спасибо за их такую добрую э, Бескорыстную помощь. Да, здесь много фотографий. Прямо издано, как подарочный да. вид. Да? Порядка 400 угу. фотоснимков и рисунков вот там. Да? Ну и я думаю, что работа эта проделана своевременно. Потому что, к сожалению, время делает свое дело, и в живых осталось всего 12 фронтовиков, журналистов и писателей. Остальные ушли из жизни. И чем дальше удаляется этот исторический отрезок времени, тем сложнее, конечно, будет собрать материал от тех, кто участвовал в войне. Но я думаю, что там есть еще фамилии, да. истории которых да. не раскрыты. Это интересные человеческие судьбы, о которых нужно еще рассказать. И для наших журналистов здесь еще большое поле деятельности. Спасибо большое за приход, за рассказ. С нами сегодня был секретарь Национального союза журналистов Украины, главный редактор региональной газеты Донбасс Александр Бриж и секретарь Донецкого союза журналистов, старший преподаватель кафедры журналистики Донецкого национального университета Виктор Бовенко. До свидания, до будущих встреч.